если тут новые люди, то они этим тоже пользуются, но другой компанией. А теперь смотрите, компания SAC продумала, как производить качественный товар и как его отдать людям. А вот как его отдать людям? Вот для этого она создала такой маркетинг, сетевой маркетинг, что это такое? Это когда от производителя напрямую к потребителю идет товар, продукция. Компания лишила посредников, все такие посредники, это те, которые, ну, это реклама, это оптовые склады, это магазины, это все посредники. Магазин, он является посредником. И, естественно, свои расходы, которые он несет за то, что он вам поближе к дому товар при, привозит, он берет за это деньги. А кто за это платит? А платит это потребитель, который покупает эту продукцию. То есть себестоимость продукции. Вот компания произвела продукцию, она стоит одну цену. А магазин сделал свою наценку, это уже другая цена. Так вот, сетевой маркетинг, в том его и, и, и ценность, что мы от производителя сразу покупаем эту продукцию по той цене, которая нам производитель продает. Для того, чтобы стать сопричастным к этому и получать эту продукцию, компания разработала маркетинг. И для того, чтобы покупать продукцию, нам не нужно покупать у подруги. Вообще здесь товар продавать не надо. Здесь просто нужно зарегистрироваться. И покупать от самого производителя, а не от подружки, соседки, это неправильно. Для того, чтобы вам было выгодно купить эту продукцию, нужно зарегистрироваться. А регистрацию компания дает бесплатно. Но при том, когда вы зарегистрируете, сразу же вам дается 20% скидка от розничной цены. Это здорово. При этом открывается ваш интернет-магазинчик с вашим именем в котором он виртуальный, да, в котором находится вся продукция компании. И точно так же там в нем находится бухгалтерия, которая просчитывает все ваши покупки, все ваши действия по поводу э, присутствия в этом бизнесе. И плюс к этому компания каждому заказу она предлагает еще бесплатно прилагает бесплатно еще какую-то продукцию из этого же ассортимента. Вот для чего то компания делает. Вот Марина сказала. Я никогда не пользовалась умывалкой и считала, что я могу без этого обойтись. Да? А ей в подарок раз и пришла умывалка. Она должна ее попробовать. И когда она попробовала, теперь она не хочет от нее отказаться. Вот для чего компания нам и дает возможность, для того, чтобы мы расширили свой ассортимент и не боялись, что нам что-то не подойдет. Да? Бывает тут какой-то хороший крем, там, дорогой, думаешь, ну я куплю, вдруг он мне не подойдет. Да? А вот компания решила этот вопрос. Она нам дарит подарки, мы называем так это подарками. И мы можем пользоваться продукцией без опаса. Так как компания международная, она работает более чем в 18 странах мира официально. В каждой стране своя валюта. Поэтому создана такая единица, как, как бал для подсчета товарооборота. В нашей стране на сегодняшний день это 720 гривен. И вот когда спрашивают, а сколько стоит продукция? Так вот, маркетинг-план разработан так, что в зависимости от того, какой вы сделаете заказ, продукция может менять цену. Потому что в каждый заказ, начиная с двух баллов, прибавляется подарок. А ведь он стоит денег? Вот сегодня, допустим, этот подарок, завтра этот, послезавтра этот, ну, как компания добавляет. Это тоже стоит денег. Поэтому, чем больше вы делаете закупку, тем больше подарков на вам компания добавляет в ваш заказ. Самый комфортный заказ, вот начиная с 6 баллов, компания добавляет 4 подарка и сюда включается уже бесплатная доставка. То есть очень комфортно. И вот именно начиная с вот где-то с этого заказа, даже иногда из 5 баллов, компания добавляет 5 подарков на уже продукция становится на 50% дешевле, чем в прайсе. Но это же выгодно, правда же? Смотрите, а для новичков вообще комфортный вход. Мало того, что мы бесплатно регистрируемся и получаем уже 20% скидку, делая правильный заказ, компания нам добавляет только в первый заказ еще плюс 2 подарка. Это сразу же нам делает продукцию на, 2, на 50% дешевле. Конечно, это когда человек получает эту продукцию, это положительные эмоции. Он понимает, что он ничем не рисковал, никто у него ничего не требует, а он еще получил плюса. Вот это очень комфортное вхождение вот в этот бизнес. Но самое главное, знаете, когда люди говорят, я этим заниматься не буду, это не мое, но ну, такие есть возражения. Это не потому, что им это не надо. Они, может быть, немножко не, не знают всю специфику. Поэтому, когда вы приглашаете в такие залы людей, у них больше появляется информации. А если вы изучаете эту продукцию, то вы можете больше о ней рассказать. Поэтому здесь обязательно нужно обучение. Видите, вот как прекрасно обучение. Когда мы э, учимся в школе, мы, да, нам дают задания, особенно на лето, я помню, там литература, наверное, книг 50 надо было прочитать. Понимаю, понимали учителя, что мы их не прочитаем, но хоть одну-две мы должны прочитать, потому что мы должны. Когда заканчивается школа, перестаем читать, мы, нам кажется, что мы уже все знаем, и нам это не надо. А когда мы здесь начинаем обучаться, обучаться чему? Немножечко себя вспоминать, что мы молодые, что нам надо мозги освежать, нейронные связи новые, да, чтобы не было старческого маразма, в конце концов. А сейчас вы знаете, что, вот я не знаю, заметили ли вы за собой, я уже за собой заметила, не старческий мороз, нет. Информации очень много. сейчас модно говорить, клиповое мышление люди задерживают внимание не более чем на 15 секунд. ТикТоке это все 15 секунд. И все, когда уже читаешь больше, когда смотришь ролик, а он где-то уже, ну пусть 25-30 минут, ой нет, это уже не подходит, это уже долго. И заполняя себя мусором, да, мы самое важное пропускаем. А здесь мы обучаемся самому важному. Как правильно пользоваться продукцией? Какой ее состав? Девочки сегодня рассказали. Так смотрите, ну просто от чего можно отказаться? Все полезное, все нужное, все необходимое. И это очень здорово. Смотрите, компания также. Ну, компания через каждые две недели меняет состав подарков. То есть подарки это определенное количество из пяти, семи, бывает из девяти продуктов, из которых мы можем выбрать в зависимости от своего заказа подарки. Так вот, каждые две недели подарки меняются. И каждые две недели, буквально 3-4 дня, компания вводит суперакцию. На сегодняшний день, да, со вчерашнего дня у нас суперакция. Это добавляется еще к подаркам один или два подарка. Понимаете, какая у нас, какая возможность. И все, кто зарегистрирован в компании, все ждут суперакцию. Потому что в суперакцию, чем больше подарков, тем дешевле становится единица продукта. Но это здорово, это выгодно, и компания дает нам возможность такого выбора. Вот это то, что я вам рассказала. Да, и в день рождения вы можете сделать заказ, и компания, вне зависимости от того, есть операция, нет операции, это ваш день рождения наложит вам какой-то подарок. Какой мы не знаем, это сюрприз от компании. Это тоже очень приятно, что компания о нас думает. А почему она нам такие дает преференции? Для того, чтобы но когда человек доволен, да, вот Наташа говорила, по рекомендации, нам хочется этим поделиться. Да? Получила, я, Боже, я выставляла распаковку свою, когда я получила столько подарков, да, у меня прям неожиданность была. Я хотела просто постель, а получилось очень много подарков. Меня это так обрадовало, что я даже ролик записала, чтобы это видели все. То есть нам хочется поделиться положительными эмоциями, своей радостью. А вот это и есть весь бизнес. Просто делиться своим удовлетворенным состоянием. Что мне по нам не подошел шампунь, я посоветовал кому-то. Мне подошел крем для лица, я посоветовал кому-то. Более, более ничего. И что из этого получается? А вот сейчас мы переходим с вами на вторую половину маркетинг-плана, который нам говорит, а мы здесь можем не только тратить, мы можем еще и зарабатывать. И если мы с кем-то поделились, да, и кто-то сказал, вот, может быть, кто-то сегодня новый человек поприсутствовал. И после этого, скажем, тому, кто его пригласил, скажет, слушай, мне понравилось. Действительно, почему я должен от этого отказываться? Ведь мы все достойны лучшего. И он говорит, я тоже хочу сделать заказ. Его зарегистрировал да, человек. Он сделал заказ. И получилось у них вместе, они сделали, вот, допустим, 6 баллов посоветовали и сделали самый выгодный заказ. Надо делать выгодные покупки. Да, и вот тот, кто кого пригласили, тоже сделал на 6 баллов. И вместе у них получилось 12 баллов. И компания уже дает 10% скидки, начиная с 10 баллов, тому, кто пригласил сюда человека. Почему? Он дал за работу эти 10% скидки даны за работу. За то, что человек поделился хорошей информацией, пригласил сюда. Это работа. Вы знаете, это очень... И самое серьезное здесь работа – приглашать людей в этот бизнес. Потому что бизнес очень большой. Но людям это открывается попозже, когда они узнают больше. И вот так получается, вы с, одним, с одной соседкой, с подругой, с родственником поделились этой информацией. Люди зарегистрировались, и вы уже вместе сделали 30 баллов. И вам компания уже дает 15% скидки. Но знаете, самое приятное, что квалификация считается по итогам двух месяцев. Если вы в этом месяце сделали, допустим, 10 баллов, во втором месяце вы сделали 20 баллов. За два месяца у вас получилось 30 баллов. Компания вам дает сразу 15% скидки. И здесь не нужно каждый месяц подтверждать, что вы достойны этой скидки. Понимаете? То есть эта скидка остается у вас навсегда. Она может быть разная. То есть Здесь у нас всего 5 ступеней. То есть если вы за два месяца со своими друзьями, которые здесь зарегистрировались, сделали 60 баллов, 120, 200 за два месяца, максимальная скидка здесь 33 балла. То есть 33 процента. Понимаете, у вас уже, значит, когда вы сделали на 6 баллов, у вас продукция подешевела уже единица продукции на 50 процентов. А если вы сделали уже со своей командой 33% скидки, это плюс еще 33%. Понимаете? И на какой-то момент у вас э, продукция становится бесплатной. Когда она у вас становится бесплатной? В зависимости от того, как будет расти ваша структура, вы будете получать вознаграждение за каждого своего человека, которого вы пригласили в команду, разница между вашими уровнями. Допустим, у вашего спонсора, то есть у вас, допустим, ну пусть будет 15%, да, а у новичка 10%, 5% разницы, вас компания вознаграждает премии. И так дальше. Допустим, если вы достигли 33%, у вас есть новый человек у которого только вообще ничего нет. Вот как бы он еще только, только сделал 6 баллов. Вы получите 33% от его заказа. Понимаете? И вот так по лесенке каждый, а все же хотят добиться большего, да? И вот так вот вы будете расти, только наращивая свою структуру. Вот здесь самое главное, чтобы вы приглашали людей в первую линию вот под себя регистрировать. Да? А уже с теми людьми, кто зарегистрирован, вы будете разговаривать, приглашать, работать с их знакомыми, это будет уже глубина. Здесь не нужно папу под маму, жучку под мышку. Нет, вот первая линия, вот это ваши деньги будут всегда. Вот уровень 33% – это лидер. Лидер так называется, потому что это действительно лидер. Тот человек, который много работает. Вот вы сегодня видели командную работу наших лидеров. Да? Бронзовый лидер Наталка, Маринка лидер. С этим стоит труд. Знаете, когда говорят, ой, я сегодня не приду на презентацию, у меня есть дела поважнее. А хочу, а я говорю, вот сколько бы ты хотел денег, вот сколько бы тебе хватило. Она говорит, ты знаешь, мне будет тысячу долларов, если бы я получала, вот мне бы хватило. Второй вопрос какой? Что ты готов делать для того, чтобы у тебя это было? А делать много не надо. У нас есть литература, вы будете ее изучать, у вас есть вышестоящая спонсорская линия, где вы будете задавать вопросы. Вот когда у человека есть вопросы, значит он чего-то хочет, он хочет роста. Если у человека нет вопросов, он значит не разобрался. Тогда все равно задавайте вопрос своему спонсору. Я или не разобрался, но у меня нет вопросов. И тогда становится вопрос. А давай скажи мне, что ты вообще, о чем ты мечтаешь, вот что тебе важно. И тогда составляется списочек, что тебе важно. Понимаете, здесь маркетинг замечательный. Но здесь ситуация какая? Каждый. Думает о себе. Вот здесь место, где вы, может быть, вам не было времени. Вы в суматохе не думали. А здесь вы начинаете думать о себе. Так, есть я. Люди что-то делают. Убиваются успеха. Я где? Что мне сделать? Ведь я не могу жить на 3000 пенсий. Вот у меня пенсии 350, что ли. Ну как я, если за отопление зимой нужно... Э, что, Таня, делать? Таня, что делать? Я должна зарабатывать деньги. Кто-то говорит, ну, в принципе, мне хватает, нам пенсии мне не надо. Хорошо. Ну, не дай бог, какая-то проблема по здоровью. Ну, где взять деньги? Ну, вот просто на пустом месте споткнулся, какой-то вывих перелом, ты идешь к врачу и что, и понеслась душа в рай. Понимаете? Вот даже та же простуда заходишь в аптеку, чихнул тысячи гривен нет. Потому что понижающая откашливающая, э, вирус, и пошла жара. Понимаете? Э, об этом кто-то думает. Было бы стабильное время, были бы мы защищены, э, не вопрос. Ну, можно сказать, да нет, мне не надо, мне сегодня все хорошо. Какой ты видишь себя через пять лет? Всегда мой вопрос. Какой? Ты точно здоровый, какой же самостоятельный у тебя есть задел в деньгах, да? потому что ну, вот смотрите, шей, шейка бедра, вот поломалась шейка бедра у меня на работе у мужа, у женщины, сто тысяч надо, ну нет их, ну нет, где взять? какой кредит? ну где мы защищены чем-то? нет. поэтому знаете, мой призыв, здесь не нужно думать о компании, думайте о себе. А компания ⁇ это тот момент, который может вам помочь что-то изменить. Ни на одной работе, ни на одном предприятии таких условий поддержать себя нет. Особенно, когда мы находимся в возрастной группе риска, когда уже мы не интересны никакому э, директору, бизнесмену но мы не интересны. Все ищут молодых, энергичных, и главное, чтобы ни семьи, ни детей, чтобы ничего не мешало, чтобы из него вытягивать все, что можно. Понимаете? А здесь любой возраст, любое положение, любое образование, рассказать красиво, вкусно о продукте, для этого нужно просто эмоции, сердце и желание другим людям помочь. Все. Но ну, это может каждый. Поэтому, дорогие мои, много говорить не буду. Вот мне очень хочется, чтобы вы подумали о себе. Не о тех, кто тут выступал, не обо мне. Компания – это инструмент, который под ключ. Вот бизнес под ключ. Понимаете? Вот просто под ключ. Зарегистрировались, все, вы уже бизнесмен. Что вы с этим будете делать? Компания дает огромное вознаграждение. Вот этот пирог, она вы можете разделить. Вот сколько вы откусите от этого пирога, вот столько, сколько захотите. А для этого нужно вот такое сильное-сильное желание. Вот сильное-сильное. Подойти к своему спонсору и сказать, я так сильно хочу. Давай что-то давай что делать. Давай. И все равно мы найдем выход и будем что-то делать. Я вам, я вам всем желаю вот просто подумать сегодня о том, каким наше завтра будет каждого из вас. И мы вам всегда очень рады здесь. И приглашайте людей. Потому что, знаете, может быть, вам это не так надо. А вот вашей соседке смотрите, ей надо. Ты скажешь, ты знаешь, я была на такой встрече, мне так понравилось. Пойдем в следующий раз со мной. Может быть, тебе тоже понравится. Никогда не говорите, я знаю, тебе надо. Она сама знает, что ей надо. Вы просто скажите, может быть, тебе это пригодится. Всех люблю. Наша встреча подошла к вам. Thank you. Thank you. Thank you.